Так, всем доброго ранку, <coughs> доброе утро. Футбол, поехал. Есть что обсудить. Было Эль Классика, <coughs> было Гранды наши рвали выскочек сезона. Так, Полтава, Ковалевка. Ну там как бы игра была это, равная. Счет полностью отражает цифры на табу. Полтава, как и почищала ошибки Ковалевки, так и имела пару моментов еще, еще больше забить. Ну, вы играли по своим возможностям. А Ковалевка у них, они заменили этого. Климчука там, по-моему, у них такое нападение. Да, да Климчука. Он нервничал. Он, он не играет. Он, он красивый. У него стрижка обалдена. Выпустили Матиаса Аевуси. И он, в принципе, переиграл, перевернул игру. Открылся на прострел, забил. Нигерийец. Я не знаю, откуда они его привезли. Почитаю про него. И потом <coughs> заработал пенальти. И Кудровка, Ковалевка сравняла. И, слава Богу, взяли хоть одну очку. Так я большие надежды связывал <coughs> с Кудровым этой, с Ковалевкой, как с Новым Реалом. У них как у Ювентуса. С Новым Ювентусом. они чуть обосрались. Шахтер Донецк. Кудровка. Кудровка это мои любимцы. Я Шахтер Донецк. Иногда сравниваю с Кудровкой. Ну, Кудровка сыграли отвратительно в опорной зоне. Кудровка отвратительно сыграла по флангам. Шахтер там доминировал. Ну, шахтер может доминировать только с Кудровкой, больше ни с кем. Сейчас такой шахтер, я к на Макию. Я ж повторюсь, наш чемпионат веселый, но <къем> без сути. Куан Ильяс, этот Пчекауан, господи, извините, два забил. Очередь раз за него. Гущенко напортачил, привез, начали дрочиться с этим, с Ризником привезли пенанти, Ризник забрал это пенанти, не пропустили. А Гущенко потом исправился, прошел по левому флангу и забил Кудровки 4-0, разгром. Динамо Киев, Кривбас. Ну, Кривбас я сказал, что у него опорная зона и защита, как у, как у старой шлюхи, раздолбанная дырка. И, ну, нет защиты вообще опорной зоны. Даже две, наверное, дырки, да? А может и три. У кого на сколько фантазии хватит? Денис Попов забил. <coughs> Караваев почистил отскок. Справа дал. И Андрей Ярмоленко и Эдуардо Гирера. 4-0. Разгром. Итого. <coughs> таблица. Шахтер Донец 21, Динамо Киев 20, ЛНЗ 20. ЛНЗ молодцы. Полесье же Томер 19, но ну, Полесье будет добирать, они добирают, идут по восходящей. Кривбас выскочка, но ну, все равно молодцы. <coughs> Металлисты еще 225 925, уверенный середняк. На те деньги должны играть лучше. АПЛ. Эвертон, Тоттенхэм. Ну, были у Эвертона моменты, 2-3 они не забили. А Тоттенхэм вот эти навесы. И Ван де Вен э, забивал головой. И потом Матарсар. Были моменты у, Теттен, у Эвертона. И там второй гол, по-моему, у Теттенхэма либоватый был. Я уже чуть оно у меня смешалось, но, по-моему, так. Волки Бернли. Ну, был веселый матч, как я и сказал. В, в Хэмптону терять нечего. Финансируются они хорошо китайцами. Сиял Бернли Зиан Флеминг, неплохой пацан такой белый. Два мяча забил. Был 2-2 счет. И в самом конце на 96-й минуте Лайл Фостер забил Уверхэмптону. Так, остановила Вилла бахнула Манчестер Сити. Молодцы. Мэти Кэш, видите, Мэти Кэш сборная Польши. Забивает часто. Защитник правый. Забил. Ну, остановила так и играет. Они с сильными командами забьют ее в норку сразу. Вторым, ну, вторым номером. И Мансиди проиграл. <клес> ну, да и молодцы. Астер Арсенал, Кристал Палас. Забил Эберечи Эзе. Почистил, по-моему, отскок дальним ударом. Ну и Арсенал потом так, они ну, давление делают. Они много не забивают, но все это да, выигрывают. Как я и предполагал, все будет ок. Бормут Форест. Ну, Форесту падать некуда, но Бормут сейчас хороши. Маркус Таверне забил и Крупи. Победа закономерная Бормута. Очень симпатичная команда, идет на втором месте. Арсенал 22. Бормут 18, Тоттенхэм 17, Сандерленд 17. У вот Тоттенхэма такая игра примитивная, но они все мощные. И пока оно играет. <coughs> Манчестер неожиданно Сити на пятом только. Радует Сандерленд и Бормут. У Сандерленда очень приличная игра. Ла Лига. <coughs> ну, центральный матч Реал Мадрид-Барселона. Веселый матч был. Обе мои, оба моих прогноза сыграли, то больше двух с половиной. И победа Реала минимально 2-1. Ну, вот как я говорил. Веселый матч был. Килиан Бапе забивал, не, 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 засчитали. Назначали пенальти, отменили. Поставили пенальти в ворота Честного. Честный потянул, руку выставил. У Барселоны вот эта средняя линия плотной зоны 17 метров Реал. Кто там у них в центральной зоне играл у Реала? Ну и Каламин, Гачуамини э, разрезали и Гюлер и запускали э, Мбапе. Там больше ничего не выдумывали. Потом Джуд Беллингем забил 4, ну, на 43 И Фермин Лопес сократил. И Педри получил красную в самом конце. Ну, Барсона проиграла по всем статьям. Могли проиграть и 5-1, проиграли 2-1, и пусть молят Бога. Шикарный садион Сантьяго Бернабел. Предсказал все тютя в тютю. Так, Мальорка Леванте по одному, как и предполагал. Ну, думал, Мальорка может 2-1 выиграет. А Сосуна Сельта <coughs> веселейший матч был. Там по два забили сначала Анти Будимир и Фернан Жуджуа. Хороший, кстати, напад. Особенно первый мяч он меня забил. Получил длинный прострел, увидел вратарь чуть выше, он дальнюю девятку закинул. Я такие мячи обожаю. Потом Асасуна не забила пенальти на 80 й сами виноваты. Будимир выделывался, черпачка кидал. И Паненку попал в перекладину. А Пабло Дуран на 87-й забил. Красивый гол и Сельта выиграла 2-3. Рай Валикана дернула овес, как и предполагал, 1-0. И, э, ну, так, в принципе, Испания вчера была, ну, такая меняемая. Табличка Реал Мадрид 27, Барселона 22, наверное, Реал будет чемпионом в этом году. Вилья Реал 20. Барселона еще будет бороться за второе место. Эспаньол радует, 18. Эспаньол в этом году хороший. Наверное, кого-то продадут. Так, Лига 1. Лион, Страсбург. Ну, матч был равный. Даже Страсбург лучше смотрелся. Там тоже был не забитый Пенальти. Талисон не забил. Ну, а на 92-й минуте в самом конце Майраэра забил гол. Ну, они потеряли Фофану. Фофану травмировали, вывозили его на, ну, на носилках. Страсбур хорош, ну, Леон молодцы. Рен проиграл Ницце. Ну, в принципе, ожидаемо. Неожидаемо. СССР проиграл Гавру 0-1 дома. А Анже выиграл у Ариана, как я вам говорил, 2-0. И Доги <laughs>, лиль порвали Мэтс 6-1. Я говорю квартиру, все на лиль. Так. Французский чемпионат вчера был прогнозируемый. Серия А. Вацо. Выиграл 1-0. Ну, там, в принципе, Тома Башич в самом начале с Дальней прородил троечку. <laughs> Начал опять забивать Тома Башич. Я не люблю особо хорватов. У меня, ну, мне их школа не нравится. Ну, они, видите, такие. Ну и потом игру засушили. <клес> Наверное, даром могут уволить. Может, у Ювентуса э, акционеры очень вредные. Он тогда спас и, <клес> Юве, затянул в Лигу чемпионов. Ну а сейчас... У них вроде бы и провалов нету, ну, но и <клес> нападения нет. Не может он связать ну, центральную зону. Ферентина Болония вчера был аттракцион счастья. Я думал, что Болония разорвет. Но ввели 2-0. Кастро забил Камбиаге. Потом Амиля Хольма удалили. И Ферентина дожала. Два пенальти. гудю Саныкин. Спасли. Провальный матч. Камбэк, да? Верона Калери ничейка. Верона вела 2-0. Ну, думал, так и будет. Ну... Калери в конце концовку закрыли. 77-я Идриси и Филичи. 93-я. В принципе, тоже все логичное. Ну, чуть-чуть с маленькими отклонениями. Так. Тарина бахнул Дженуа, как я и предполагал, в один мяч. 2-1. Малиновский играл вроде бы неплохо. Его хвалил этот <клево> Вера. Сосова Рома видел. И выпустили нашего Добика в конце. Вторым темпом замкнул атаку Паула Дебала. Красивый мяч забил, как он любит с подъема. Ну, а потом они игру засушили. Сосово шли вперед, но у них ничего не получилось. Табличка. Наполи 18, Рома, Рома 18. На первом месте. С такой игрой... Сейчас чемпионат Италии вообще непонятно какое дно. Игры нет ни у одной команды. Ну тут все еще впереди. Тут путь до кома все еще в игре. Так, и немецкая Бундеслига. Штутгарт Майнц 2-1. Штутгарт обыграл уверенно Майнц. Так, как я говорил, и не благодарите. Байер дернул Фрайбург 2-0, как я говорил уверенно. А Боруссия и были качели. ну <клес> Кёльна были моменты, они их не забили. Борусия в самом конце, по-моему, там на 95-й минуте. Еле-еле отскочили. Да, <клес> Максимилиан Байер на 97-й минуте. Тяжелая победа, но все, что я прогнозировал, все сыграло. Так, а Борусия играла в субботу. Ну, ничего страшного. Так, табличка. Бавария 24, РБ Лейпциг 19. Шикарная игра РБ Лейпциг, а у них вот этот правый атакующий черный на продажу. И в Страсбурге центральный нападающий с итальянской фамилией тоже хорош. Штутгарт на третьем, Борусия на четвертом. Байер на пятом, но тут еще все впереди. Вот это будет пятерка бороться за салатницу. Наверное, Бавария выиграет. И смотрел я матч Олимпиакоса Екафины. В самом конце выпустили Еремчука, был у него момент. Ну, там игру делали Эль Кааби, мараканец, лидер сборной Марокко, и Мехди Тареми. Забили два мяча. Они на эти матчи назначают иностранных судей, потому что своим не верят. Ну, а так, там, я ну, посмотрю, Лига Чемпионов будет завтра. Я уже, мне все смешалось. Лига чемпионов УЕФА. Не, завтра не будет ее. Это будет аж в ноябре. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня. Верим в лучшее.